Каже Марія Шевченко, адвокат сьогодні у розгляді теми Хочу в тюрму. Доброго ранку. Марія доброго ранку. Кримінальної практики адвокат правильно? Так, да, крим... головне практики. так. Да. ми говоримо сьогодні. Хочу в тюрму. Так тема нашої програми називається. Ви мабуть, неоднократно там бували. А, да, в силу своей практики, Абсолютно. у меня ее более 14 лет, конечно, я бывала в следственных изоляторах и в тюрьмах. Скажите мне, пожалуйста, вот 14 лет вашей практики, да. да. большой достаточно период, есть что сравнивать. Вот условия, для начала, условия, в которых содержались и содержатся осужденные, так, или как это сказать, и люди, которые пребывают им так, увязаны, они изменились за 14 лет, чи ничего не поменялось? Я вам хочу сказать, что проблема в Украине следующая. На сегодняшний день тюрьмы, в которых находятся осужденные, им некоторым даже более 100 лет. Например, Одесский следственный изолятор, ему сейчас 120 лет. То есть мы говорим о том, что тюрьмы на сегодняшний день абсолютно старые. Они несовершенные, не современные. Безусловно, в силу того, что в Украине происходят реформы, у нас появляются тюрьмы нового поколения. Они построены в городе Кривой Рог, в Днепропетровске но их абсолютно незначительное количество. А и... чем там отличаются условия? Квадратных метров, больше? Да, конечно, все это предусмотрено законодательством. Есть определенные нормы, это минимум 4 а -а -а. метра на человека. Но, к сожалению, это не соответствует действительности. А -а -а. Поэтому мы говорим так, о том, что... То есть 4 метра очень... на человека надо требовать эти нормы. Они, возможно, и соблюдаются, но помимо 4 метров необходимо и соответствующее освещение. І окна uh, все навіть освітлення має бути так, так. обов'язково, конечно так. А скажіть, будь ласка, ось ті нові оснащені тюрми вони uh, призначені для кого? Для можливо еліт якихось певних українських. Ну якщо Дніпропетровську, можливо, для якихось індустріальних власників uh, заводів, чи ще когось, хто переднув межу закону? Чи це знов ж таки все для людей? Все для людей? Ні, такої градації немає. Ми говоримо про те, що uh, строїться тюрми нового покоління серії. Да. Я считаю, что американская система тюрем, она идеальная, когда все камеры выходят в один коридор, все абсолютно автоматизировано и сокращено количество сотрудников а uh, мы сегодня не службы. Так, извините, але мы сегодня переглядали ситуацию, когда дили... классовая ревность в тюрьмах у американских самых представлена по сравнению с европейскими. Ну, мы принимаем мировой опыт, мировую практику. Так. И мне, мне есть что сказать по этому поводу. Я считаю, что самая важная проблематика это касается а, людей которые еще не осуждены и находятся в следственных mm -hmm. изоляторах на сегодняшний день а, с, судебные слушания длятся по несколько лет это может быть 3-4 года и за этот период у нас законодательно не отрегулирована возможность встреч с родственниками то есть человек не имеет права встречаться с близкими людьми только по разрешению следователя либо по разрешению суда поэтому то есть находясь год, два, три, четыре в следственном изоляторе в жутких условиях, где содержатся в камерах там более 10 человек, еще не осужденный, не имеет права встречаться с близкими людьми. А имеет ли возможность осужденный вот, выбирать место, где он будет там, находиться в следственном изоляторе? На сегодняшний день нет. Есть нормы прямого действия. Как правило, по закону человек отбывает наказание по месту совершения преступления, либо по месту жительства. Лишь в определенных случаях э, можно изменить, э, скажем, тюрьму, в которой содержался человек по заявлению его самого, либо близкого родственника, либо адвоката. Например, если семья поменяла место жительства, да, поэтому пишется заявление главе пенитенциарной службы Украины, где указываются основания для изменения места отбывания наказания с определенными условиями. Соответствующая комиссия это заявление рассматривает и принимает решение. Вот скажите мне, пожалуйста, ходи... я не знаю, как точно, но я помню, что пытались разрешить официально афф специально пользуются мобильными телефонами. Ни для кого не секрет, что осужденные или так, там люди, ну, закупал, которые находятся, ты... ожидают решения суда, спокойно пользуются мобильными телефонами. Или один на троих. Или, вы знаете, это прекрасно. Да? Да, потом их время от времени во время проверок изымают. Потом они опять появляются, выкупаются. Скажите, пожалуйста, какой закон сейчас в Украине? Он разрешает пользоваться заключенным мобильным телефоном? Да, на сегодняшний день изменилась практика. Есть а, правила внутренние а, следственных изоляторов и тюрем На сегодняшний день а, люди, которые находятся в следственных изоляторах, то есть неосужденные, которые уже осуждены, они имеют право пользоваться мобильными ресурсами, гаджетами. Они имеют право пользоваться интернет-книгами. А законодательно это уже разрешено. Интернет-книгами? Во... Да, интернет-книгами. Но а, как это на практике исполняется, мне, к сожалению, неизвестно. Я думаю, что это желает лучшего, безусловно. В любом случае. А почему у Павильницы это? Потому что это, ну я понимаю, потому что это определенная статья до незаконной работников да, пенитенциарных служб. А, ну, давайте, наверное, вернемся к тому, что нет э, ли возможность э, человек, который находится за решеткой, либо осужденный, иметь этот мобильный гаджет. Давайте начнем с этого. И правила внутреннего распорядка. Ну, как Не, правило, наруш... имеет. Даже самый недорогой может себе позволить. Да, ну, вот 80... Им разрешено определенное а, количество часов в день пользоваться. И по еде что там у них? Какая изменилась ситуация? Мы просто говорим, реформировать, да? только о милиции говорим, а пенитенциарная служба вообще почему-то, что кушают люди, так же свое а Насколько таки это со слов осужденных и моих подзащитных, еда – это самая большая проблема, потому что качество еды оставляет желать лучшего, и все-таки осужденные живут за счет передач, которые они получают от своих близких, от близких людей. Так, ну і скажіть, будь ласка, ви вже з'ясували для себе за цю адвокатську практику. Що така у нас нерівність з тих законів? До одних він повертається спиною, або вибачте, тією частиною, яка не найкраща в людині, а до інших повертається обличчям. Ну, все це залежить від коштів, які є А... Чому закон такий? Начебто написаний для всіх для всі. однаково, а працює. А що з ну, от, да є, ну, от, є у нас люди, які можуть собі дозволити е, красти довгий час і не сідати в тюрму, а дехто може, е, може просто в там, курку вкрасти і обов'язково сісти. Ну, ви розумієте, я вам хочу сказати, що в тюрму попадають либо по образу життя і внутрішньому либо так. по е, скажем, ну по неосторожності, по халатності, либо в залежності від соціальних умов. Поэтому а це можно можно и не Нет, у нас есть классификация преступлений, без, безусловно, Уголовным кодексом предусмотрена э, статьи, которые э, характеризуют так называемые преступления, совершенные по неосторожности. Поэтому вы можете, ну, например, по неосторожности, например, на производстве что-то произошло или повесился по ошибке. Это извините, страшный, да, страшный такой жарт. Но я говорю, вот смотрите, у меня знаете, к вам вопрос как к адвокату. Вы работаете в системе 14 лет, еще да. будете много работать, если вам, конечно, это будет нравиться. В любом случае это дело в вашей жизни. Чего не хватает нашей пенитенциарной системе, чтобы вот Продвинутися вперед, того ж, що не вистачає, не вистачає країні нових людей, якихось нових законів. Чи законів в принципі всі нормальні, але ви час засуджені купують собі їжу, так купують собі там в місцях позбавлення волі, щоб обігрітися. В, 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 в вилі, да? Чого не вистачає в системі? Що потрібно, От ви як адвокат. Ви знаєте, на сьогоднішній день на мій взгляд проблема не стільки в тюрмах, скільки проблема в цілому в обществі. тому що порой возвращаються в тюрму, тому що зна. что там он будет накормлен и обогрет. То есть есть хорошее утверждение «сел в тюрьму, меняй жену». Да? Как правило, от таких людей отказываются близкие родственники, когда они выходят на свободу, они абсолютно не защищены. Да, у нас и есть социальные службы на сегодняшний день и для бомжей, и для больных людей, но они, на мой взгляд, не работают. Не надо забывать о том, что, как правило, в тюрьму попадают люди уже абсолютно больные тубер туберкулезом, да, и когда выявляется эта болезнь уже в местах заключения свободы, естественно, мы говорим о том, что человек заболел непосредственно либо в следственном изоляторе, либо в тюрьме. Но когда человека закрывают, человек не проходит должного медицинского обследования. На мой взгляд, это самая важная проблема. С судами стало легче работать? Так. Вам, с судами, с судьями? Смены остались, а Конечно, нет? у нас принят новый уголовный процессальный кодекс. Он если действует? Вам... Да, он действует. Да. То есть, мы говорим о мере избрания и пресечения. Раньше у нас существовала только подписка о невыезде, либо заключением под стражу. Сейчас человек может находиться под домашним арестом, либо под залогом. Но просто будут ли деньги для того, чтобы внести и остаться на свободе? или этих денег нету на сегодняшний день все таки несмотря на то что происходят реформы то количество людей которые содержались под стражей количество не уменьшается и у нас в прошлом году была амнистия да, по которой вышло невероятное количество людей и впервые вышли люди осужденные Какие за... районы Такие преступления, да, возможно, я продолжу за сбыт наркотиков, распространение. Но как они вышли, так же они быстро и вернулись. Потому что это болезнь общества. Понятно. Мария Шевченко, адвокат криминальной практики, насколько я правильно вас представляю. Дякую да. вам за ваши пояснения. Ну, отбываются изменения. Если в Марии поступово. что то отбывается.